Григорий Храмский, капитан русских «Витязей», который забросил сегодня победную шайбу в овертайме. И тем не менее, как складывалась игра, пропустили такой обидный гол в самом начале, но тем не менее все наладилось. Ну ничего, ребята молодцы, все бились, забивали, там, соперник сравнивал, тоже хорошая упорная игра была, но ничего, играли до ошибки. Динамо ошиблась первыми, мы воспользовались в овертайме, дотерпели. Было преимущество, я считаю, у нас в третьем периоде. Во втором... Что и в третьем играли, ожидая какой-то ошибки. Да? Ну, конечно, была игра до ошибки, мы вытерпели. Во втором периоде были моменты хорошие, не реализовали. Ну, ничего, все равно результат на табло. Сегодня, кажется, больше всех энергии было у Растворова. Старался первые два периода, там моменты создавал, забросил. Ну, Макс боец, конечно, он очень крепкий игрок, цепкий, он делает свое дело очень хорошо, выполняет установку тренера. Честь ему и хвала, молодец он. Жестко доставалось от динамовцев. Мне кажется, силовые приемы – это их сильная сторона. Ну, конечно, команда такая жесткая, бойкая. Сейчас все команды ровные. И таблица очень плотная. Никто не хочет уступать, проигрывать. Все бьются до конца. С победой! Спасибо.